Здравствуйте, с вами Федор Скотопес, и сегодня мы у костра. Сейчас огонь вспыхнет. Сегодня у нас будут шашлыки, наверное, об этом тоже я выложу видео. Синее пламя. Катя, посвети-ка на папу. Вон. На себя. Мы сейчас... Вот наша дача. Там еще сидит. Много. Подожди, кстати. О, пламя. Да, этот уголь. Надо еще одну сторону немного. Не меньше. Хотя мы с Янкой же тогда на шампуре делали. Ну да, грибы-то. У нас дома на улице побежали на той штуке. Она случайно на мою ногу упала. Да. Да. На вот эту. Но уже все прошло. Это в другой раз было. Пламя от дракона. Маугла. Ладно, с вами был Федор Скотопес. Подписывайтесь на канал. Я продолжу свое видео. Когда тут уже будут шашлыки. До свидания. Когда мы их есть будем.